Значит, что мы предлагаем? Наши наши предложения были еще в марте месяце прошлого года направлены в полком. То есть мы предлагаем пойти по тому пути, по которому пошли уже многие города в Украине и получили положительные результаты. Например, Одесса начала первое, это первый город, да, который принял такую программу, начал работать в этом направлении. На сегодняшний день информация следующая, как бы, ну, соответственно, от людей, которые в Одессе этим занимались, связывалась, задавала вопрос. Есть какой то результат. Ответ следующий. На 50% сократилась численность бездомных sí, животных. Значит, э, комплексные мероприятия, которые э, основаны на э, регулировании численности животных биологически обоснованным методом, который закреплен в законе защиты животных от жестокого обращения. Вот. То есть мы предлагаем систему мероприятий, поскольку проблема комплексная. Э, проблема, на, на как бы эту проблему э, влияют и э, тот фактор, что э, и владельцы животных, так и хозяева животных не всегда добросовестно относятся к своим питомцам, естественно. Вот. То есть мы предлагаем принять ряд нормативных документов, которые бы э, для нас обеспечили нормативно-правовую базу да, для, для работы по этому направлению. В частности, программу непосредственно, по которой было решение сессии Гурсовета, правила содержания животных в городе. В большинстве городов такие правила уже приняты, в Чернигове, к сожалению, нет. И права и обязанности пекуна. То есть если люди э, занимаются своим животным, то есть они должны понимать, что они должны следить за тем, чтобы собака, эта, которая находится на улице здорова, чтобы она была привита ну и соответственно по мере реализации как бы самой программы Создание э, стерилизационного центра, где можно было бы э, содержать животных после операции стерилизации, после отлова животных, изымать, э, в принципе, это можно сделать и в, ближай... в течение ближайших месяцев, изъять потенциально опасных животных, которые проявляют агрессию, и по факту которых могут быть покусы. А таких животных немного, как и подсказывает наш опыт, это, э, ну, как говорит статистика, это 3-5% популяции, и да, вот таких животных. А, на основании, здесь, а на основании программы. Можете... Да, а, да, предъятия да, предъятия. да. А, Значит, мы подготовили проект, мы надеялись, что после а, сессии, 32-й сессии Гурсовета, мы, собственно говоря, этот проект совместно с управлением ЖКХ рассмотрим и вынесем на сессию. Но, к сожалению, пока я, я не знаю, куда нам с этим проектом обращаться.